Это в основном в Рязани? Да, Рязань, Так, еще Донецк, Коломна. Екатеринбург, Коломна. А, вот так вот. Барнаул. Ребята, мы здесь хорошо без вас обходимся. Не знаю, как вам там холодно или жарко, но нам не жарко и не холодно, нам хорошо. Вот так, сидя вот здесь за этим праздничным каждый день столом, думаешь, Господи, ну когда же они? Слушай, мы им, конечно, здесь надоедаем, ребят. Давай, идем. Думаешь о тех людях, которые остаются на родине и не едут на такие мероприятия, компания берет какая-то то ли обида за себя, за то, что ты не дошел до их сознания. Что, оказывается, есть компания, есть система, в которой каждый может быть счастлив. Жизнь такая скоротечная штука, что нам дан только миг. И вот этот миг, те люди, которые не хотят использовать, они его просто съедают. И это не жизнь, а продолжение смерти. Говорю это, может быть, кому-то покажется очень так это резко, но каждый раз, приезжая сюда ежегодно, да, по 2-3 раза, да, за рубеж, всегда удивляюсь, но почему люди не могут понять, что это дело их жизни? И если, как говорил Шрайтер, величайшая возможность в истории человечества, почему же не воспользоваться этим? Не думайте, что я особенно кого-то зову сюда или пытаюсь сюда затащить, привлечь, потому что, оказывается, не каждому это дано. Дано только тому, кто об этом услышал и захотел. А остальные, кто не захочет, тех ждет работа. Работа. И вот слово «работа» от слова «раб». И когда это начинаешь вспоминать, а слово «богатство» от слова «бог». И когда начинаешь думать об этом, и все говорят, ну не каждый же может работать. Конечно, не каждый. Но не каждому же дано. Не каждому. Но почему не тебе? Поэтому тот, кто хочет работы, работайте на своих местах. Работайте на государство, работайте на частника, работайте на дядю Ваню, на кого угодно. Но не забывайте, что вы пришли в этот мир, чтобы, оказывается, полюбить себя. Вот только здесь многие люди начинают понимать, что, оказывается, это возможно. И вот сегодня любая профессия, которая была у него ранее, она не востребована. Потому что когда ты уходишь на пенсию, то ты уже не специалист, ты не профессионал своего дела. Ты пенсионер, который выращивает на своем огороде морковку. Самое главное, чтобы вы были востребованы. Вот это вот фирма и как раз сделала все для того, чтобы мы, и пожилые люди, и пенсионеры, и инвалиды, и молодые были востребованы жизнью. И не только жизнью, а, наверное, людьми. Хочу, чтобы вы немножко вот призадумались, как вы живете и ради чего вы живете. Жизнь продолжается, и мы будем здесь вас ждать.